цветочки на место. В теории, да, но на практике маловероятно. Когда мы только начинали, я наняла прекрасную Гульнару, золотую мою женщину, потратила 4 часа, объясняя ей, что куда складывать. Она все так и делала. Но в какой-то момент она уехала на родину, и я поняла, что объяснять новому сотруднику все заново я не переживу. А потом еще раз, и такой замкнутый круг. И самое главное, что хаоса от этого меньше не становилось. Да, кисти мыли за меня, и номинально складывали все туда, где оно и было. Но я поняла в этот момент, что дело не в технике уборки, а в самом изначально способе и подходе в организации пространства. И тогда я решила найти специалиста.